Всем добрый день. Сегодня в работе у нас Geely Coolray, 23 год, пробег около 40 тысяч. Машину привезли на ремонт из города Казань. Жалоба клиента: посторонний стук при холодном запуске. Данная поломка связана с растяжением цепи. Мы уже неоднократно меняли цепи на данных моторах. Это у них заводской брак. Будем скидывать крышку цепи, менять цепь, ставить усиленную.